Сегодня был совершенно потрясающий день, потому что была тема взаимоотношения творческой группы и постановочной части в процессе работы над новой постановкой. И эта тема оказалась очень насущной для всех участников форума. И был очень большой отклик, очень много вопросов и по ходу обсуждения, и после. Вопросы задавали действительно очень интересные, с конкретными ситуациями, которые у людей происходят в театрах. И сложно, когда ты сидишь один с небольшим штатом, тебе не с кем посоветоваться, а вот в формате форума это просто замечательная площадка для обсуждения таких насущных проблем и ситуаций, когда можно свою проблему рассмотреть с разных сторон, с разных позиций, разных специалистов. Это классная история. Но поскольку такие обстоятельства, а иногда все-таки, возвращаясь к теме, мы не имеем возможности работать иначе. Вот мой знакомый режиссер до наступления карантина, до этой пандемии, ставил спектакль в другой стране. У него не было возможности приехать туда, и артистам из той страны не было возможности. Неважно, какое расстояние. Скорость передачи информации мгновенная. И они весь спектакль отрепетировали вот таким образом в скайпе. Понимаете? Так что, с одной стороны, сложно, с другой стороны, это сегодняшняя реальность, и мы можем преодолевать вот такие большие расстояния, работать с любыми аудиториями, преподавая в том числе, преодолевая эти расстояния и будучи доступным. Не у всех есть возможность, допустим, приехать в Казань на форум. У нас же обширнейшая география. Смотрите, там и Северный Кавказ, и Бурятия, да, и Сибирь, и юг России, и кого только нет. Там Новороссийск огромный, и далеко не у всех была бы возможность появиться на форуме в эти сроки. Шестой день форума, на мой взгляд, прошел плодотворнее, чем даже предыдущие, хотя я довольна была и вчера ребятами, и актерами, и коллегами. Я считаю, что это неравнодушные люди, которые стремятся узнать больше, и мне кажется, что у нас получается с ними наладить контакт, и они устали уже веселиться. Сначала все были напряжены, а сейчас все уже хорошо. Мне нравится, очень плодотворно. Форуму я хочу пожелать процветания, и чтобы в следующем году мы все встретились, обнялись, ничего не боясь, никого не боясь, и работали плодотворно, развивались, и чтобы форум жил долго и продолжал существовать. Всем очень нравится, все в восторге, как и участники, так и слушатели. Несмотря на то, что слушатели могут только видеть педагога и слышать, они сами не могут не говорить, и преподаватели их не видят, что они делают. Но, опять-таки, повторюсь, исходя из отзывов, можно сказать, что слушатели, так же, как и участники, повторяют все движения, разминают свои голосовые связки, и я думаю, что эти упражнения, которые дает педагог, им в дальнейшем очень пригодятся, как и в простой жизни, так и на сцене, потому что это дает возможность четче выговаривать слова, чуть становится речи красивее. Надо сказать, что я впервые участвую в обучении в таком формате. Для меня это было немножко волнительно, поскольку я технический человек малоразвитый, но оказалось, что все это совершенно замечательно, что действительно это прекрасная форма обучения, по крайней мере, для такой секции, в которой занимаюсь я, современный театр тенденции развития, где в основном идут лекционные занятия. Значит, я не перестаю удивляться прозорливости организаторов фестиваля форума, в частности, руководство театра Камала, который каким-то невероятным, непостижимым для меня образом умеет предугадать ситуацию, потому что тема форума, заявленная ранее, как я понимаю, до всей этой истории с пандемией, она уже касалась формы онлайн-обучения. И я так понимаю, что все это должно было быть по первоначальной задумке в виде обсуждения самого
самой возможности использования такой формы для театрального обучения, а в силу обстоятельств получилось так, что вы уже это реализуете на практике. По-моему, это просто какая-то фантастическая ситуация. Вы большие молодцы.